камине в 6 утра. Фотография твоя, горят воспоминания о тебе. У камина в 6 утра, разбитая душа, и все твои обещания. Every player should respect everyone. In the end, look at how Cristiano Ronaldo met with ice-show speed and his fans with kindness. Сколько бы я не просил, но ты же знала, что меня теряла. Я босиком по стеклам бегал так упрямо.